Пройдут эти выборы, золотые, серебряные, алмазные, да? А жизнь-то будет продолжаться. И вот когда у вас дома во дворе живет собака, вы ее кормите, кормите, она охраняет. А потом вдруг бывает такое, что собака убежала. Ты психуешь, думаешь, елки-палки, ты ее кормил, поил, она должна охранять твой двор. Она убежала. Ну бегает собака, бегает, бегает, проходит неделя, вторая. Смотришь, она лежит у тебя под воротами. Только когда она стоит хвост, знаете, да, аж под задними лапами, и прилип к, э, к животу, и уши прижаты. Собака пришла домой. Потому что я. Это моя собака, я ее кормил. Я ее с пупушка вырастил. Никуда вы друг от друга не денетесь. Потому что те проблемы, которые у вас есть, там никого не волнует. Только вас самих. Кроме вас самих никто никакой проблемы не решит. Да, сейчас будет раздача билетов. Раздадут пройдут. Выборы эти пройдут, потом будут следующие, потом следующие. Пока мы не поменяем здесь, здесь систему отношений у себя. Вот так нас будут использовать. Власть в этой стране это мы. Народ. Мы есть хозяева. Они у нас на работе. Поймите простую вещь. Нас используют, узурпировали нашу с вами власть. Забрали все статки, все майно украинское наших родителей, которые отдали здоровье и жизни, освободили нам страну, оставили нормальную страну. Эти, те, кто сейчас 10-15 человек, опять делают выборы. Это же без выбора, выбор без выбора. Нас используют в темную. Мы не решаем на этих выборах никаких принципиальных вопросов для государства. И для себя тем более. Мы как статисты приходим к избирательным урнам, бросили и ушли. И все, на этом весь Процесс меня как гражданина заканчивается. Это не моя страна, я здесь ничего не решаю. Конституция не исполняется, ни одного дня за 20 лет нашего государства не исполнялась Конституция. Не было лада конституционного в Украине. Поэтому мы ездим, мы заглядываем вам в глаза. Вот все понимают. Предприниматели, кто, кто пришел к вам? Королевская, Кужель, Ляпина, ну фамилий много. Кто вам пришел и дал что-нибудь бесплатно. Никто. Сумочку и вперед. Без больничного, без э, выходного. Заработал? Имеешь. Не заработал? Не имеешь. Никто вам ничего не даст. Они могут только брать. Вы понимаете? Кровосиси, ну так же он сказал. Вы, и, и сейчас еще одна маленькая фраза уйду. Я просто градус не хочу вам повышать. Понизил. Смотрите. Скандали и выяснять отношения, когда два барана встречаются, и никто никого не пропускает. Оба падают в речку, когда они сталкиваются. Тот думает, что он сильнее, а второй думает, что тот сильнее. И вот они стоят, и никого не никто друг друга не пропускает. Столкнулись и упали. Так вот, тот баран, который уступит, пропустит. А тот, который победил, прошел. Но этот будет уступать все время. А тот баран на следующем мосту встретит точно же такого, как и этот. И оба рухнутся. Нам нужно делать выводы. У нас был Майдан, нас кинули. Обещали, приходили политики, целовались, обнимались, фотографировались, были автомайданы. Они приходят к нам для того, чтобы нас использовать. Ведь они же никто не работает. Работаем мы. Понимаете? Мы платим налоги, мы их содержим. Это пишется, ну, это глисты. Вы понимаете? Они всегда ведут как глисты. Они ничего не делают. Ничего. Они разворовали наше с вами государственное богатство. Заводы, фабрики, нефть, газ, это все наше. У, у каждого из нас там должна быть частичка. Одна 46-миллионная, правильно? Частичка. А у нас этого нет. Мы, мы никак не можем плывать на це, Потому что нема территориальной громады. Получилось так. Есть территория Украины, да? Недра, земля, газ, вода. Вода очень дорогая. Кстати, через 20-30 лет можно будет воду продавать как золото. Так вот, есть территория, есть люди на этой э, земле. Да? Но для того, чтобы жить по правилам, по правилам, по закону, нужно пользоваться всем вместе, одним бюджетом. Вот это все, что здесь есть, должно принадлежать всем нам. А что у нас получается? Создан исполнительный орган власти из полков, администрация и еще там мискарада. мискарада, и еще такие органы они посоздавали как контролирующие, ничего не производящие, Поджарники, пожарники, санстанции, первый зам, второй зам, третий зам второго зама и тогда далее. вот эта вот эта масса создана абсолютно ничего не производящая, а только лишь каждый день из бюджета страны эти бы налоги ушли в бюджет, наши с вами. Мы бы их платили честно и хотим их платить. А они бы нам вернулись, к ребенку в детский сад на отопление, в нашу дорогу, в наш подъезд и так далее. Они у нас это все забирают. Они с нами, они говорят, вы, вы коррупционеры. Вы же им даете взятки. Извините, я никому взятку не даю. Меня заставляет система давать взятку. Я не коррупционер. Я не хочу жить в коррупционной системе. А система, которую вы построили, она заставляет людей давать взятки и жить не по закону. Наша задача жить по закону и заставить их жить по закону. Так вот, смотрите, есть тело, да, Украина, и есть органы власти, вот эти глисты, да. Получается так, для того, чтобы создать орган власти, нужно, чтобы вы все, территориальные агроматы, ну вот все криворожцы, да, сказали, мы хотим создать у себя прокуратуру. Для этого мы делегируем на этот э, участок человека, которому мы доверяем. Проголосовали. Хотим выбрать милиционера себе, не назначенного смотрящего из Киева, а того, который будет смотреть за порядком, не будет подбрасывать нашим детям наркотики в карманы, а вечером они не будут там звонить: "Папа, мама, помогите мне подбросили наркотики, нужно заплатить деньги, чтобы я отсюда вышел". То есть мы назначим такого милиционера, которого не придется стрелять как запорожец застрелил у себя в деревне, сегодня его судят. Так точно и судью. Не назначит Колесников и Ефремов нам судью суда в Кривой Рог, а мы его выберем и доверим ему судьбы наши. А если нет, значит мы будем создавать свои, свои какие-то э, формы, как мы будем судить преступников. Поэтому до тех пор, пока мы не установим конституционный лад, а это территориальная громада, взять на себя нужна ответственность за то, где мы живем, за то, куда наши деньги расходуются. Другого пути не будет. Поверим сейчас очередным политикам. Поверим, что после выборов жизнь наладится и покращение начнется. И все будет хорошо про нее. Не верьте, этого не будет. До тех пор, пока не поменяем систему, пока сами не поверим в то, что власть в этой стране мы, ничего не изменится. Мы к вам приехали вот с такой целью. Давайте дружить, давайте э, менять нашу сведомость. Давайте перестанем быть мальчиками для битья. Хватит использовать 70 20, 90 лет. Давайте наконец-то скажем, что мы люди. Это наша земля, это наша страна. Нам уходить некуда. А если мы вам мешаем, то собирайтесь и валите отсюда. Берите свой вертолет, унитаз золотой и вперед. О, ну, да.